Дворы затоплены, дома повреждены, пострадал один человек. В Икажево сильный дождь спровоцировал наводнение. В зоне ЧС побывал наш корреспондент. Разъяснить, чтобы люди в свободном режиме могли обменяться мнениями, получить исчерпывающую информацию о механизмах реализации тех или иных бизнес-инициатив. О механизме софинансирования инвестиционных проектов в Ингушетии прошла первая в этом году бизнес-сессия. Что это значит для предпринимателей? Знакомство с потенциалом региона. Первый замминистра по делам Северного Кавказа посетил в Ингушетии несколько промышленных объектов. Сегодня мы подводим итоги весенней сессии Народного собрания Республики 2017 года. Последнее заседание в этом сезоне. Депутаты завершили весеннюю сессию. Итоги работы парламентариев оценил глава региона. Вот основной план дома. Вы уже видите, это уже в оригинале старый ингушский дом. Частичка прошлого в современном настоящем. В Малгобеке строит дом-музей. Он станет настоящей копией старых ингушских домов. На телеканале Ингушетия информационная программа «Новости 24». Здравствуйте. Сегодня в результате сильного дождя в некоторых населенных пунктах произошло наводнение. Основной удар стихии пришелся на Икажево. Улицы села превратились буквально в русло реки. Напуганные жители выкладывали видеоролики в социальные сети. Эти записи шокировали пользователей интернета, поскольку подобные явления редкие в нашем регионе. Дворы были затоплены, частные дома повреждены, пострадал один человек. Репортаж Юсупа Гелисканова. За считанные минуты кадры с места стихийного бедствия облетели просторы интернета. Вследствие мгновенно обрушившегося сильного дождя пострадали практически все жители сельского поселения Икажево. Вот эпицентр стихии, улица Бекова. Это самая низменная часть села, и сюда стекается вода. Больше всего пострадали жители этого района. В их числе семья Картоевых. Как рассказывает хозяйка дома, вода поднялась до уровня окон. Даже автомобиль не смог устоять перед стихией. С момента притока волн стихии спасатели из Управления Республики Ингушетия по обеспечению безопасности населения и территории АЧС трудятся, не покладая рук. Одевшись в специальную форму, они пытаются оказать помощь людям, которые буквально остались на улице. Под удар стихии попала и эта мечеть, расположенная на пересечении улиц Бекова с Ингушская. В Управлении Республики Ингушетия силы СССР были привлечены. Это аварийно-спасательный отряд города Назрань, Назрановского района здесь были привлечены. Это более 6 единиц техники. Также мы сюда подтянули бригады для откачки воды из подвальных помещений жилых строений. В данном случае пострадавших пока что информация предварительная. Один ребенок пострадал. Ущерб сейчас будет посчитываться комиссия по ЧС. В данное время происходит откачка воды и обеспечение первоочередных превентивных мероприятий по обеспечению проезда. В ликвидации по-настоящему чрезвычайной ситуации участвуют не только спасатели, но и местные жители. Эта стихия так или иначе коснулась каждого. Уровень воды достигал 1,5 метра. В результате вот этих паводковых дождей и прохождения этой воды, большой воды, можно сказать, один человек пострадал. Ему оказана медицинская помощь. Повреждены сети на отдельных участках газоснабжения, электроснабжения. Повреждены дорожные полотна именно в районе этой улицы Бекова, сельского поселения. Населению будет оказана необходимая помощь, и нормальная жизнедеятельность населения будет восстановлена в кратчайшие сроки. Пик стихийного бедствия уже позади, но вода все еще рекой стекается по улицам Икажева. К примеру, эта прибрежная зона не меньше других. Здесь дорогу вообще смыло водой, словно ее не было. И теперь местные жители отрезаны от внешнего мира.
Штормовое предупреждение было объявлено накануне. Погода еще может преподнести неприятные сюрпризы в ближайшие дни. В МЧС призывают быть крайне бдительными и соблюдать все меры безопасности. Юсуп Гелесханов, Хаваш Гойгов, Новости 24. В Ингушетии состоялась бизнес-сессия «Инвестируя в Кавказ». Она первая в этом году. В ней участвовал первый заместитель руководителя Министерства по делам Северного Кавказа Эдес Байсултанов, глава региона Юнусбек Евкуров, представители регионального бизнеса, органов исполнительной власти, муниципалитетов, а также активная молодежь. Цель этого слета – повысить информированность регионального бизнеса о механизмах софинансирования инвестиционных проектов через государственные программы. Министр экономического развития Ингушетии рассказал участникам бизнес-сессии о достижениях ведомства в вопросах поддержки представителей бизнес-сообщества региона. Репортаж Тамерлана Хамхоева. Начиная бизнес-сессию, член Совета директоров АО КРСК Нурали Резванов поприветствовал собравшихся и отметил значимость этого мероприятия. В зале более сотни человек. Это представители муниципалитетов и органов исполнительной власти, инициаторы проектов и руководители предприятий. И вот сегодня мы рассмотрим несколько механизмов, которые характерны только для Северного Кавказа и, соответственно, только для Ингушской республики. Поэтому первый механизм – это новая роль государственных программ. Выступления разбиты по блокам. Первый в очереди блок Министерства по делам Северного Кавказа. Директор Департамента стратегического развития СКФО Минкавказа России Михаил Логинов рассказал в своем выступлении о социально-экономическом развитии регионов Кавказа, мерах поддержки в рамках госпрограммы развития округа и принципах формирования региональных подпрограмм на 2018 год. Минкавказ на межведомственной рабочей группе, в которую входят представители федеральных органов исполнительной власти, банки, органы исполнительной власти субъектов Российской Федерации, вместе с инвестором и представителями субъекта рассматривают этот инвестиционный проект и, соответственно, дает либо паутину жизни, да, либо говорит: ребята, идите дорабатывайте свой инвестиционный проект, он у вас немножко сразу. Предусмотрена двойная система оценки, то есть сколько получит инвестиционный проект балл, чем выше у него рейтинг, скажем так, по критериям, тем велика вероятность, что он получит финансирование со следующего финансового года. Значит, например, такие критерии – это участие в проекте государственных средств. Чем ниже, соответственно, стоимость государственных средств, тем привлекательнее для государства этот проект. То есть инвестор готов вложить больше своих средств, реализовать этот инвестиционный проект. Детально о разработке стратегии развития туризма в Северокавказском федеральном округе рассказал еще один гость из Минкавказа Рустам Топаев. У нас были такие разовые акции, где мы пробовали, насколько комплексные решения вообще в туризме и на Кавказе могут давать какой-то эффект. Вы, наверное, слышали, были такие мероприятия туристические, чайный экспресс, шелковый путь, вкусная экспедиция. Мы пытались с этими мероприятиями проверить, насколько Кавказ воспринимает, насколько интересно туристам пробовать межрегиональные туристические маршруты. И вот сейчас уже, после того, как мы подвели определенный анализ после этих мероприятий, мы понимаем, что действительно как раз на Кавказе вот такая межрегиональная история сотрудничества, она как раз дает положительный результат. После выступления гостей слово взял министр экономического развития Ингушетии. В своем докладе он рассказал о работе, проведенной республикой в рамках подпрограммы «Социально-экономическое развитие Ингушетии» на 2016-2025 годы. Корпорация развития Республики Ингушетия, Министерство экономики Ингушетии совместно с корпорацией проведена работа по отбору и включению инвестиционных проектов в реализации вышеуказанной государственной программы, то есть программы, что говорили. Все необходимые организационно-правовые мероприятия тоже были осуществлены своевременно. Более того, было подписано соглашение между Министерством по делам Северного Кавказа и Республикой Ингушетия, и в рамках данного соглашения республика одна из первых среди субъектов Северо-Кавказского федерального округа провела увеличение уставного капитала и дополнительную эмиссию акций корпорации развития Республики Ингушетия. Содержание блока корпорации развития Северного Кавказа вкратце озвучил генеральный директор. В ходе доклада была озвучена деятельность АО КРСК по развитию инвестиционной среды Северокавказского федерального округа. Помимо этого говорили и о содействии в улучшении условий ведения бизнеса, участии в реализации производственных и инвестиционных проектов. А после небольшого перерыва началась официальная часть. К участникам и гостям бизнес-сессии присоединились первый замминистра по
делам Северного Кавказа Одес Байсултанов и глава Ингушетии Юнусбек Евкуров. Для вновь прибывших гостей модератор озвучил краткие итоги сессии. Была отмечена очень большая организационная работа команды Министерства Северного Кавказа, команды Республики Ингушетия. Именно это и послужило тому, что впервые Северный Кавказ очень хорошо прозвучал на саммите в Иркутском форуме, представление новых стратегических проектов, и Республика Ингушетия заявила о себе в рейтинге самых активных и привлекательных инвестиционных регионов. Свое мнение относительно инвестиционной привлекательности региона наиболее успешно реализуемых проектах выразили также Одес Байсултанов и Юнусбек Евкуров. На сегодняшний день в разрезе новых механизмов, которые мы внедряем как пилот на СКФО, Республики Ингушетия реализуется два крупных проекта. Один проект – это птицекомплекс Южный Малогорского района Республики, выращивание и глубокая переработка мяса и индейки. Второй проект – это проект РИА, производство алюминиевого профиля. Это вторая очередь уже запускается. Мы ездили, смотрели один из проектов, работаем с опережением графика, что на самом деле радует. Значит, механизм работает, действенный, и, возможно, потому что было много сомнений, будет ли реализован механизм, даст ли он свои плоды. Поэтому мы уверены, что совместными усилиями мы с вами и эти проекты, и многие другие, которые значимы для региона СКФО в целом, мы реализуем. Мы выглядели, по крайней мере, конкурентоспособными между другими регионами, как Северным Кавказом и Северной Российской Федерации. Большое подспорье и помощь нам оказала так называемая ситуационная ситуация, которая сложилась в нашей стране. И сегодня, так как и другие регионы, состояние сегодня создавать свою конкурентную среду и продукцию. И то, что мы раньше не задумывали делать, сегодня мы это довольно такими хорошими темпами производим, делаем и внедряем. После завершения бизнес-сессии Одес Байсултанов наградил дипломами Минкавказа руководителей бизнес-структур за вклад в социально-экономическое развитие СКФО. Поощрение с нашей стороны на сегодняшний день это безусловно, я думаю, конечно, они будут дополнительные как финансовые вложения корпорации и иные инструменты, которые даст дополнительную поддержку. Пока начинаем просто дипломы. Глава Ингушетии также не остался в стороне и вручил грамоты за социально-экономическое развитие региона. Республики доставил документы, проекты, указы, областно направлены для того, чтобы оказать помощь в создании самой республики в целом. Поэтому так никто заслужит это юбилейное нельзя, на сегодня 25 лет. Тебе огромное спасибо за свой вклад. Я думаю, что когда в Ингушетии появится метро, то с этим удостоверением можешь ездить там бесплатно. После того, как мероприятие завершилось, глава региона и замминистра по делам Северного Кавказа ответили на вопросы журналистов. В частности, говорили об итогах бизнес-сессии и о том, какое влияние она окажет на развитие инвестиционной привлекательности региона. На самом деле целью, это то, что полное понимание, целей и задач, которые есть у Минкавказа, те цели и задачи, которые есть у тех бизнес-сообществ, которые существуют, те бизнес-инициативы, которые сейчас хотят реализовать регионы, но многие не понимают механизмов тех господдержек, которые на сегодняшний день существуют. Вот как раз разъяснить, чтобы люди в свободном режиме могли обменяться мнениями, получить исчерпывающую информацию о механизмах реализации тех или иных бизнес-инициатив. Основная эта задача. Ну и естественно из этого вытекает улучшение социально-экономической составляющего, имиджевая привлекательность наших регионов, ну и в целом общее развитие Северокавказского нашего федерального округа. В первую очередь это площадка, очередная площадка для любого предпринимателя, инвестора, как у нас, так и в целом в округе. И она в купе связана с инициативой, проектом в целом Министерства по делам Северного Кавказа. Это раз. А это немаловажный фактор, потому что многие инвесторы ищут такую гарантийную площадку, а так раз гарантийная такая площадка для инвесторов. Второе, конечно, это
мы делаем ревизию уже тех предпринимателей наших местных, которые могут инвестировать именно в части, касающейся по сегодняшнему форуму, это в Ингушетию, инвестировать в Ингушетию. И это тоже такое немаловажное значение для власти в целом, ну и для предпринимателей. Третья важная составляющая это второй этап будет, там, или следующий этап будет, это, конечно, интеграция бизнеса, инвестиций в регионы, чтобы на таких форумах участвовали не только представители нашего бизнеса, там, ингушского, там, к примеру, да, а чтобы были участники процесса не только Северо-Кавказского региона, но и других регионов. Прозвучал также вопрос о приоритетных направлениях развития Ингушетии в инвестиционной привлекательности. Рабочий проект – это, конечно, агропромышленный комплекс. Тем более, когда мы говорим о туристической привлекательности, и если мы говорим, что сегодня в республику посещает там и рост туристов в разы больше, чем это были там предыдущие годы, а с каждым годом, что их будет еще больше, это тоже целый потенциал, как их накормить, чем накормить. Поэтому, конечно, агропромышленный комплекс, он даст хороший результат, и он будет, наверное, постоянным, то есть бездоходным он не останется. Хотя в агропромышленном комплексе есть все-таки форс-мажор, да, природные явления и так далее, и так далее. Почему? Потому что там с учетом этого и Министерство сельского хозяйства имеет там свою процедуру там, и субсидирования, там, и поддержки. Второе направление – это строительный сектор. Он тоже дает хорошие результаты, и особенно строительные материалы для личных подсобных хозяйств, это может быть и тротуарная плитка, это, вообще весь комплекс стройматериалов. Это тоже, они сегодня уже известные проекты в республике, в том числе, где люди зарабатывают. Это не крупные проекты, это такие небольшие, малые и средние предпринимательские проекты. Ну и третий сектор, это, конечно, крупное промышленное производство, как и швейное производство, то, что мы сегодня видим, и радиаторное, и светодиодное, и другое направление, которые могут выйти за пределы региона. В целом можно сказать, что первая бизнес-сессия прошла на высоком уровне. Организаторы смогли ответить на все интересующие руководителей проектов вопросы и в деталях рассказать о значимости развития инвестиционного потенциала региона. В дальнейшем такие сессии будут проводиться еще чаще и, несомненно, будут приносить хороший результат. Тамерлан Хамхоев, Рахман Цуров, Новости 24. Главной причиной визита Одессы Байсултанова в Ингушетию стала бизнес-сессия. А до начала слета «Инвестируя в Кавказ» представитель федерального ведомства посетил несколько промышленных объектов, в числе которых завод по производству полимерных труб и картонажная фабрика. Фрида Миржеева продолжит. Визит в Ингушетию первого замминистра по делам Северного Кавказа Одессы Байсултанова начался со знакомительной инспекции в промышленной зоне Ингушетии. В сельском поселении Алиюрт делегация посетила строительную площадку, где к концу этого года должен появиться завод по изготовлению алюминиевых профилей с мощностью более 6000 тонн профилей в год. Объект строится по госпрограмме развития Северокавказского федерального округа. Отметили по всем этим кандидатам, план у нас выполняется. Финансовый первый транш мы получили, что предусмотрено. Уже работающая площадка у нас 139 миллионов вложено. Это в первую очередь запустили, это все сюда перенесется. На сегодняшний день инициатор проекта успешно реализовал первый этап. Приобретено оборудование, которое функционирует на арендованных площадях бывшего завода «Вилс» в Назране. Второй этап предполагает приобретение и ввод в эксплуатацию второй очереди производственных мощностей уже на собственных площадях в Алиюрте. В результате этого производственная мощность в 300 тонн профилей в месяц увеличится до 800. Этот объект обеспечит работой 150 человек. Мы планируем здесь плавильный цех построить и участвовать на будущий год в этой программе, потому что мы будем отсюда вывозиться алюминий из Чечни, Дагестана, другие регионы. Мы здесь будем переплавлять и переработать. Да, в том числе. Это очень серьезный подспорье. Затем Одесса Байсултанова ознакомился с продукцией картонажной фабрики в Карабулаке. Мощность завода по производству картона поражает 300 тысяч квадратных метров в месяц. Это несмотря на то, что предприятие заработало лишь в начале года. Самосборные их собирают и туда упаковывают продукцию. Просто для удобства транспортировки. Да, транспортировки. Если собрать ящики, вот это очень сразу КамАЗ. А здесь сколько вообще?
10 000. Экологичность, легкость, простота изготовления, неприхотливость и доступное сырье. Такая упаковка еще долго будет оставаться востребованной. В нее заворачивают все от пищи до промышленной продукции, пока предприятие поставляет товар лишь на местный рынок. Мы сейчас собираемся для нашего сад-гиганта обеспечить гофротару для упаковки яблок. Но совсем скоро завод по производству тары и упаковки из гофрированного картона планирует выйти на новый уровень развития. Сейчас продукцию производят благодаря ярославскому оборудованию старого образца. Где картон гофрируется, это необходимо для того, чтобы трехслойный гофрокартон имел жесткость. Используем мы для склейки крахмальный клей. То есть наше производство экологически чистое. Мы не делаем вредных выбросов в атмосферу. А после модернизации всей техники ассортимент упаковочного материала будет более разнообразным и качественным. В планах увеличить производство до 15,5 миллионов квадратных метров картона. С увеличением скоростей до 100 метров в минуту, но это оборудование будет более современным. Здесь мы сейчас используем оборудование электрического типа, то есть нагреватели тенов электрические. Планируем поставить газовые нагреватели, то есть паровый котел поставим. И будем использовать уже нагрев паром. Это более дешевое, экономично и менее энергозатратное производство. Тем самым мы снизим себестоимость где-то на 15%. После закупки нового оборудования предприятие заработает в круглосуточном режиме. За счет этого увеличится и число рабочих мест. Вместе с тем заказы на производство растут и на заводе полимерных труб, где производится более 7 000 тонн сырья в год. Продукция с полувековым гарантийным сроком пользуется спросом. В настоящее время фирма «Техстрой» сотрудничает с несколькими крупными компаниями со всего СКФО. А поскольку это единственное в СКФО предприятие подобного рода, то и руководство компании «Техстрой» планирует расширить свой ассортимент. Возможно, уже скоро здесь начнут выпускать трубы для капельного орошения и полимерную продукцию, способную выдерживать высокие температуры. Фериде Миржоева, Залина Магушкова, Хаваш Гойгов. Новости 24. После посещения промышленной зоны АДС Байсултанов и Юнусбек Евкуров провели протокольную встречу. В беседе с гостем глава региона отметил, что в республике для реализации различных проектов привлекаются местные инвесторы. Для предпринимателей открываются новые возможности вкладывать финансовые средства в регион. Также в республике поддерживают проекты, выдвинутые Министерством по делам Северного Кавказа. Сделано в Ингушетии, сделано на Кавказе, сделано в России. АДС Байсултанов поблагодарил Юнусбека Евкурова за поддержку в таких важных для субъекта вопросах. Сегодня мы проводим впервые начинаем с Ингушетии, вот такая хорошая сессия, бизнес-сессия, инвестирует Кавказ. И я уверен, что тоже под эгидой, под началом Министерства по делам Северного Кавказа, я уверен, что он даст хороший результат. Мы уже давно привлекаем особенно местных производителей, местных жителей, которые имеют средства, работающих там за пределами республики, чтобы они инвестировали именно в республику Ингушетия. И тот проект, который в том числе был организован в начале под именем полпредства, это Александр Геннадьевич Хлопонин начинал акцию, сделанную на Кавказе. Потом в последующем уже министерство это все проект сделан на Кавказе. Сегодня этот проект работает, как проект сделан в Ингушетии, в частности в Ингушетии. И сегодняшняя бизнес-сессия, я думаю, что такое хорошее начало. И мы отдельно сделаем каталог после этого сегодняшнего совещания, где благодаря именно этому направлению мы будем привлекать инвесторов. Ну а тебе, как брату и другу, спасибо за то, что ты вызвал Ингушетию как началом этого проекта. И мы со своей стороны, конечно, будем писать специалисты и помощь оказывать. У нас и так достаточно высокая инвестиционная активность на Северном Кавказе, но нужно, чтобы были площадки, на которых, скажем так, бизнесмены, инвесторы, любые другие, желающие могли, совместно с представителями органов власти, которые занимаются реализацией экономики
у нас на СКФО и в федеральном центре, задавать прямые вопросы, обмениваться мнением и так далее. То есть они должны, в свободном режиме общаться, чтобы у нас и так хорошая площадка, но нужно еще усилить это сотрудничество. Оно должно более, в таком расширенном варианте интегрироваться на Северный Кавказ. Это задача. Ну а то, что начинаем, с первой площадки, где мы можем, как не у своего брата, начинаем здесь. Пару недель осталось до начала жатвы озимых. Труженики хозяйства Асканов готовятся к уборочной страде перед выходом на поле. Там проверяют исправность сельхозтехники. Аграрии рассчитывают собрать большой урожай до 30 центнеров зерна с гектара. Материал Евы Ужаховой. Аслан проверяет работу комбайна, подтягивает болты на транспортной ленте, подготавливая машину к предстоящей жатве. Уже совсем скоро она начнет собирать золотые колосья пшеницы, отправляя ее на помол. Проверка исправности техники не бывает лишней, считает комбайнер, ведь за его плечами многолетний опыт. Вот уже 15 лет он трудится на полях, собирая урожай. Ремни я поменял, транспортерную ленту я поменял. Вот эти планки тоже меняются, их тоже поменял. Масло поменял. Что еще? Смазку сделал полностью. Практически я ремонт закончил. 8 лет уже, как я здесь работаю, в этом совхозе. Мне нравится эта работа, поэтому... Работа комбайнера для него как сезонное хобби. На жатве озимых культур Аслан проведет 1 месяц. Затем, сделав небольшой перерыв, начнет уборку подсолнечника и кукурузы. Пашня в хозяйстве ГУП Асканов составляет 7071 гектар. 4000 гектаров из них засеяны озимыми культурами, а 3000 яровыми. 71 гектар отставлен под черный пар, чтобы земля успела отдохнуть к следующему посеву. Озимую пшеницу представляет 5 сортов элит-класса: Юкос, Таня, Гром, Этнос и Лебедь. Зерно сортов «Этнос» и «Лебедь» обладает высоким качеством и включен в реестр ценных пшениц. Содержание белка и клейковины в этом зерне составляет в среднем 14,5% и 29% соответственно, что на выходе дает муку лучшего качества и больший объем хлеба. Агрономы используют новые удобрения и тщательно ухаживают за полем. Для получения, чтобы хорошего урожая озимой пшеницы, мы им внесли минеральные удобрения из расчета 150 кг на гектар. Аммиачные селитры. Произвели химпрополку для удаления сорных растений. Предстоящая жатва обещает богатый урожай. С 1 гектара ожидают собрать до 30 центнеров. И если раньше семена для сева приходилось дорого закупать в Ставропольском и Краснодарском краях, то теперь хозяйство обеспечено ими полностью и в состоянии оказать помощь другим ГУПам республики. Россельхозцентр постоянно ведет контроль и апробацию посевов, а руководство заверяет о полной готовности к жатве. У нас в хозяйство поступили новые комбайны, 10 Полесья. Это мощные очень комбайны, современные, сегодняшнего дня комбайны. 10 их, 3 Дона и 4 Енисея. У нас итого 17 комбайнов. Для наших площадей этого вполне достаточно. Посеянная здесь и яровая культура подсолнечник выращена из гибридных семян разных сортов, что дает более крупные зерна и повышенную масличность. Выход масла составляет 30-35%. Для сравнения, масличная культура обычного сорта дает лишь 25%. Жатва начнется через 2 недели. Агрономы обещают настолько высокий урожай, что его хватит и на экспорт в другие регионы. Ева Ужахова, Адам Далаков, Новости 24. В Народном собрании Ингушетии завершилась весенняя сессия. Перед тем, как уйти на каникулы, депутаты подвели итоги работы. На последнем в этом сезоне заседании присутствовал глава региона. Работу депутатского корпуса Юнусбек Евкоров назвал эффективной. Он отметил, что младшим коллегам депутатов, представителям молодежного парламента, стоит брать пример с народных избранников. Все подробности у Индиры Манкиевой. Уважаемые депутаты, приглашенные. Сегодня мы подводим итоги весенней сессии Народного собрания Республики 2017 года. Весенняя сессия объявляется закрытой. Перед депутатами и собравшимся первым выступает спикер парламента Зелимхан Евлоев. В своем докладе он рассказывает о работе, проделанной созывом. Проведено 18 заседаний, 41 совет, принято более 30 законопроектов. Проведены публичные слушания по самым наболевшим вопросам. Особенностью этого периода социально-экономической и политической жизни республики были несколько разных по содержанию, но по-своему знаковых событий. Мы вступили в год 25-летия образования нашей республики, и главой был сделан акцент на том, что мы должны провести весь этот год под эгидой юбилея, продолжив
проведение комплекса важных мероприятий по формированию позитивного имиджа республики. Хочу особо выделить определенные главой задачи по сохранению, развитию и популяризации ингушского языка. В этой части Комитет Народного собрания по образованию, культуре и связям с религиозными организациями провел первое заседание на ингушском языке. В целях организации и проведения Года экологии в республике разработан и согласован с Минприроды России план мероприятий. Народным собранием республики не раз, в том числе и в рамках парламентских слушаний, поднимались проблемы качества воды и экологической безопасности. Мы стали свидетелями открытия важных социальных объектов, позволяющих снять социальную напряженность и снизить уровень безработицы. Также Зелимхан Евлоев напомнил о создании молодежного парламента и совета при Народном собрании. Эти организации сформированы для того, чтобы молодежь республики была в гуще всех политических событий региона и принимала непосредственное участие в процессе его развития. Спикер парламента, обращаясь к молодым депутатам, отметил, что ждет от них конкретных шагов по выявлению и решению вопросов, касающихся не только одной молодежи. Задача совета вместе с молодежным парламентом организовать взаимодействие Народного собрания с молодежными общественными организациями, инициативной молодежью республики для обсуждения и оперативного решения вопросов духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения, поддержки и продвижения значимых проектов, использования потенциала молодежи в интересах республики. Тему о молодых депутатах продолжил и глава региона. Юзбек Евкуров подчеркнул, что у этих ребят большой фронт работы и что молодежный парламент – это возможность проявить себя и в дальнейшем устроиться на госслужбу. Сейчас я хотел бы заслушать также отчет руководителей молодежного парламента. Мне было бы интересно послушать, а что они сделали для того, чтобы там идти по вашим стопам или на каких-то этапах, может, даже и опережать некоторые комитеты нашего парламента. Но это, опять же, опыт депутатов молодежного парламента, и им эту ношу нести дальнейшую после нас. Поэтому, конечно, надо и не только заслушивать молодежный парламент, но и заслушивать здесь же и молодежное правительство, тогда, когда большое правительство отчитывается о своей работе. Оценивая работу народных избранников, глава региона также согласился с тем, что составом нового 6-го созыва парламента, который был обновлен более чем наполовину, проделана колоссальная работа. Каждый комитет в своем направлении разработал и рассмотрел необходимые для региона законодательные инициативы. Весенняя сессия Народного собрания проходила знаменательно для республики. Даты, годовщину – это 25 лет со дня образования нашей республики. К своему юбилею мы подошли с хорошими результатами, с значительными достижениями во всех сферах жизнедеятельности нашего общества. За эти годы последовательно и планомерно создавались и совершенствовались различные сферы деятельности республики, ставшие основой как для развития экономики и социальной базы, так и поддержки здравоохранения, образования, науки и культуры. За относительно недолгую, но чрезвычайно насыщенную событиями историю республика накопила серьезный опыт правотворческой деятельности. Действующее республиканское законодательство является прочной основой для реализации государственной политики на территории как республики, но при этом надо подчеркнуть, что наши законотворческие инициативы воспринимаются в том числе и в Государственном Доме, и в Федеральном собрании. В завершении встречи глава региона вручил благодарственные грамоты депутатам и отличившимся сотрудникам аппарата Народного собрания. Индира Манкиева, Мэрбек Миржоев, Новости 24. На базе детского оздоровительного лагеря «Нефтяник» прошла комплексная тренировка по гражданской обороне и защите населения, предупреждения, ликвидации ЧС, обеспечения пожарной безопасности на текущий год. Согласно поступившей вводной, в лагере произошел взрыв газового оборудования, замыкание электропроводки, что стало причиной возгорания и следствием сильного пожара. По прибытию к месту ЧС все спасательные службы действуют по регламенту. В зону ЧС вступают газовики и электрики. Их задача прекратить подачу газа и электроэнергии. Далее пожарные ликвидируют огонь. Спасатели оказывают помощь в эвакуации пострадавших, в том числе первую доврачебную совместно с медиками скорой помощи. Сотрудники полиции оцепляют зону ЧС, создают контрольно-пропускной пункт и берут под охрану материальные ценности. По данной вводной к месту ЧП прибыли наши силы, средства наших спасательных служб, которые базируются, значит, на базе, значит, пожарного гарнизона пожарно-спасательной части 2. На сегодняшний день силы, средства
звена территориальной подсистемы города Малгобек с данной задачей в целом справились, оперативно прибыли к месту чрезвычайного происшествия и оперативно ликвидировали возникшую чрезвычайную ситуацию. В зале заседания Конституционного суда республики прошла церемония награждения почетными грамотами Ингушского регионального отделения Ассоциации юристов России отличившихся работников. Это мероприятие также приурочили к 25-летнему юбилею республики. На церемонию были приглашены представители различных ведомств региона, юристы с большим трудовым стажем. Председатель регионального отделения ассоциации лично вручил грамоты, отметив, что именно юристы сегодня являются движущей силой развития формирования институтов государства, развития правовой системы нашей республики. Их вклад в процесс становления ингушской государственности неоценим. Совет ингушского отделения сегодня также награждает отличившихся юристов, работающих в различных юридических ведомствах, организациях. Предшествовало этому, естественно, отбор этих кандидатов из числа представленных различными ведомствами кандидатур. Мы их рассмотрели с учетом уровня их образования, квалификации, вклада в деятельность соответствующей организации, опыта работы, стажа. Я работаю в Сунжинском районном суде уже 8 лет. Это моя не первая грамота, были различные благодарности от Ассоциации юристов, это первая грамота. Конечно, очень приятно, что Ассоциация юристов Российской Федерации оценила твою работу и вручает вот такую грамоту нам. Нередко бывают случаи, когда трансформатор буквально становится угрозой жизни людей и животных. Причины разные. Отсутствие ограждения, защитной коробки, заземления. Для того, чтобы выявить подобные нарушения, директор Ингушэнерго совершил инспекционный выезд. Его сопровождал наш корреспондент. По улице Муталиева в городе Назрань, рядом с 5-й школой, установлен трансформатор без ограждений. Директор МРСК дал указание инженеру привести его в надлежащее состояние, покрасив и огородив. По словам Султана Чичеева, этот трансформатор числится за частным лицом, но в ближайшее время все трансформаторы в регионе перейдут на баланс их филиала. Не по форме надо убрать его, сделать нормальное ограждение и покрасить его. Обязательно. Наш, не наш, независимо от принадлежности его баланса. Нет, независимо от баланса. Я знаю, это центральная улица, во-первых. Во-вторых, здесь дети, рядом школа. Июль 2017 года филиал МРСК обозначил месяцем безопасности электрооборудования. В ходе инспекции был выявлен ряд нарушений, самое распространенное из которых отсутствие защитной коробки на трансформаторе. Такие нарушения, особенно в дождливую погоду, могут привести к несчастным случаям. Ведь именно в этом районе по пятницам наблюдается большое скопление прихожан мечети. Небезопасно здесь и пребывание скота. Руководитель филиала МРСК дал своим подчиненным ровно неделю для устранения недостатков. Также комиссия обратила внимание на терминал, электричество к которому поступает через этот трансформатор. Чичеев дал распоряжение проверить, насколько законно такое подключение. В случае, если обнаружится, что нет соответствующего договора с МРСК Северного Кавказа, то специалисты немедленно пресекут незаконное потребление энергии. Те условия живы? Да, есть те условия? Нету, да? Ну нету, я так понимаю, что нету. И таких сотни. Поэтому надо немедленно либо прекратить подачу электроэнергии, либо заставить этих людей взять тех условия и цивилизованно платить за потребление электроэнергии. Почему они подсоединились к трансформатору, который обеспечивает электроснабжение мечети? Неутешительно также состояние трансформатора, находящегося в районе 9-й школы. ТС находится у трассы Назрань-Клива. Машины несколько раз буквально влетали в ограждение для трансформатора. Представители МРСК заверили, что и здесь в ближайшее время устранят нарушения. Делайте еще понятно, что машины аварию, кто-нибудь кто-то здесь доехал и уехал. Это наша работа. Надо было ловить его. Машина такая, в каждой я, трансформатор, когда дед, а уходит тоже вещь, технические обслуживания есть трансформатор. Правильно установленные трансформаторы – это не только безопасное население, но и залог стабильной подачи электроэнергии в дома в любую погоду. Директор МРСК просит жителей региона обращаться по любым жалобам на горячую линию, номер которого указан на официальном сайте МРСК. В рамках инвестпрограммы, конечно, мы хотим прийти именно к такому результату, который мы сейчас видим, и обезопасить, в принципе, наши не только людей, но даже животных. После того, как трансформатор по улице Бекова привели в порядок, местные жители вздохнули спокойно. Теперь ни за детей, ни за скот переживать не приходится, рассказывает Хаваш Чичеев. Что аппарату я берешь долилшхан опасными, что только тура, что дикий сдат, яшки я полоздак иладик сдат, алсадол здесь.
Безопасность людей превыше всего. Короткое замыкание может стать причиной серьезных трагедий. Поэтому представитель филиала МРСК до конца текущего года обещает огородить надлежащим образом все трансформаторы в регионе. Саид Куштов, Адам Далаков, Новости 24. Ингуши живут дольше остальных россиян. В прошлом году средняя продолжительность жизни российских граждан достигла исторического максимума. Согласно данным Росстата, в России этот показатель равен около 72 годам. Причем женщины живут на 10 лет дольше мужчин. Средняя продолжительность жизни россиян составляет 77 лет, в то время как мужчины доживают до чуть больше 66 лет. Самая высокая продолжительность жизни зафиксирована в Ингушетии, чуть больше 80 лет. В нашей республике женщины живут дольше мужчин почти на 7 лет. Далее следует Дагестан и Москва, где средняя продолжительность жизни составляет 77 лет. Меньше всего показатели продолжительности жизни в Тыве, Чукотском автономном округе и Еврейской автономной области. Частичка прошлого в современном настоящем. Один из местных предпринимателей решил напомнить всем, как выглядели дома наших предков. Для этого он взялся за реализацию большого проекта «Это дом-музей». Он станет настоящей копией тех самых жилищ, которые предыдущие поколения ингушей строили из натурального материала, добытого собственными руками. Репортаж Марины Муталиевой. В 2015 году с предложением построить дом-музей в Малгобеке Аслан Гатагашев обратился к главе региона Юнусбеку Евкурову. Это было не просто предложение, а готовый расписанный проект, составленный индивидуальным предпринимателем. В результате спустя 2 года в Центральном парке имени Серго Орджоникидзе начали возводить ДСА. Вот основной план дома. Вы уже видите, это уже в оригинале старый ингушский дом. То есть так будет выглядеть? Так будет выглядеть. Никакого современного строительного материала там не будет однозначно. Все будет в оригинале. Проекту, в принципе, нет аналогии ни в нашей республике, ни в сопредельной республике. Идея проекта возникла несколько лет назад, когда Аслан Гатагашев задумался над тем, какую память о себе может оставить в народе. Тогда он и придумал запечатлеть прошлое наших предков. 240 квадратных метров чистой истории, древний быт ингушей, условия жизни и даже национальная кухня. Все это будет представлено в музее под открытым небом. Это будет у нас кухня, у нас здесь будет. Это будет меняться, соответственно, дальше идет уже меняться. Как я уже сказал, гостевая будет с той стороны. В строительстве музея принимают участие работники парка, а за ходом работ предприниматель следит сам. Поддерживает проекты местная администрация, сотрудники которой обещают обустроить прилегающую территорию и популяризировать дом-музей среди жителей и гостей города. Вы знаете, мне понравилось то, что сам человек, который хочет это сделать, у него практически не заложена вот эта коммерческая цель. У него именно цель основная, которую вот поддержал и глава, и все мы поддерживаем. Его идея именно создать этот музей. На коммерческую сторону он не обращает внимания, и я думаю, это все у него, конечно, и возвратится, но главное, он доставляет большое удовольствие людям. Идейный вдохновитель проекта уверен, что людям эта идея придется по нраву. Уже сейчас он получает положительные отзывы и пожелания. Все будет в старинном стиле. И войдя в этот дом, вы себя почувствуете примерно лет 100-150 назад в прошлом. Окунетесь в прошлое. Мы из этого проекта узнаем, как жили наши деды, какой быт у них был, чем они занимались, что они ели в то время. В общем, я думаю, для молодежи это не только интересно, даже и полезно будет узнать все наши традиции. Из этого возрождения наших традиций, я думаю, идут, чтобы мы не забывали наши корни. Дом-музей пронесет историю народа через десятки лет, уверяет автор проекта. Ждать открытия осталось недолго. Строительство обещают закончить уже этой осенью. Марина Муталиева, Султан Булгучев, Новости 24. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго.